Гайзер, встаньте, пожалуйста. Да. Понятно ли вам предъявленное обвинение? Ваша честь, мне с самого начала моего задержания не было понятно суть предъявленного мне обвинения, соответственно, остается непонятно и после оглашения государственного обвинителя. И с вашего позволения я хотел бы выразить свое отношение к тому, что я сегодня услышал из уст государственного обвинителя. Обычно дают пояснение, понятно ли обвинение, непонятно, потом признает себя виновным, не признает подсудимый, и после этого он имеет возможность высказать отношение к предъявленному обвинению. Желательно вот в таком порядке, если вы хотите что-то пояснить. Значит, я уже сказал, что мне суть предъявленного обвинения непонятна. Виновным предъявленных обвинений я себе не признаю и хочу выразить свое отношение к предъявленному обвинению. Ваша честь. Непонятно, как я уже сказал, мне с момента моего задержания непонятна была суть предъявленного лично мне обвинения. То есть в чем конкретно меня обвиняют. И, собственно, и сейчас из уст государственного обвинителя никакой конкретики, раскрывающей эту суть предъявленного мне обвинения, опять не прозвучало. Если обвинение считает, что господин Зарубин привлек меня в качестве руководителя якобы созданного им преступного сообщества, то почему в обвинении не указано, когда и где мне поступило предложение о вхождении в это преступное сообщество? Собственно, в какой форме, когда и где, в каком виде. Не спешите, пожалуйста. Извиняюсь. Когда и где, в каком виде я дал свое согласие на вхождение в это мифическое преступное сообщество. Ну и, как я уже сказал, в какую форму это согласие было обречено. Абсолютно не указано. И кто именно из членов преступного сообщества в момент моего вступления, якобы моего вступления в это сообщество, сообщил мне о характере деятельности этого сообщества, руководителем которого меня считает обвинением. Мне абсолютно непонятно из обвинения, является ли моментом моего вхождения в это мифическое преступное сообщество мое поступление на государственную службу. И чем, по мнению обвинения, мои полномочия и должностные обязанности губернатора субъекта Российской Федерации отличаются от полномочий руководителя преступного сообщества. Еще больше мне непонятно ссылка обвинения на полномочия, предоставленные, на полномочия, которые мне были предоставлены как высшему должностному лицу субъекта Российской Федерации, то есть губернатору, Конституции Республики Коми. В обвинительном заключении ссылка идет на это. Мне непонятно, каким образом я, руководствуясь, как говорит обвинение, Конституцией Республики Коми, осуществлял по версии обвинения руководство преступным сообществом. Это о чем говорит, что Конституция Республики Коми, что ли, преступный документ? Мне непонятно обвинение в части придуманной стороной обвинения какой-то мифической казны преступного сообщества. Если казна существовала, то куда она делась? После нашего задержания. Почему в обвинении отсутствует указание на реальные деньги и ценности из этой казны? В каком объеме, в каком виде? Что это вообще за казна? Кроме громких слов и общих. Где это конкретно? Где суть этого? Таким образом, в обвинении не соблюдено требования закона об установлении
способа совершения преступления, что применительно к статье 210 Уголовного кодекса Российской Федерации означает обязательность ответа на вопрос о том, в какую конкретную форму была облечена договоренность о вступлении в преступное сообщество и последующем участии в нем, а также о характере преступной деятельности. В обвинении вообще не установлены конкретные фактические обстоятельства якобы умышленного использования служебного положения мною в целях совершения деяний, указанных в части 1 или части 2 статьи 210 УК РФ. Не установлены и конкретные факты оказания влияния, исходя из значимости и авторитета занимаемой должности на других лиц в целях совершения ими определенных действий, направленных на создание преступного сообщества или участия в нем. Мне абсолютно непонятно из обвинения, когда и где у меня мог возникнуть умысел на хищение птицефабрики «Зенит». Когда обвинение утверждает, и сейчас это опять прозвучало, что это господин Зарубин решил незаконно обратить в свою собственность, ГУП птицефабрика «Зенит». Мне непонятно из обвинения, как относится включение птицефабрики в план приватизации, передача полномочий по управлению имуществом ГУПа агентству по управлению имуществом к хищению птицефабрики «Зенит». Кого я здесь обманул и что похитил в результате этой приватизации? Когда в результате всех этих действий стопроцентный пакет акций остался принадлежать Республике Коми, и это прямым текстом процитировано в обвинительном заключении. Если, Ваша честь, вы позволите, я могу даже оттуда этот абзац зачитать. Из обвинения мне непонятно и следующее. Если я похитил птицефабрику «Звенецкую», то почему не указано, каким образом я мог распоряжаться имуществом птицефабрики, или когда именно лично я получил право на распоряжение в каком-либо виде акций птицефабрики «Звенецкой». Ну нет этого, ничего. За 2,5 года следствие так ничего и не сформулировалось еще. По версии следствия, господин Рамаданов вымогал взятку гражданина Самойлова, угрожая совершением мной и Черновым Алексеем Леонидовичем действий по прекращению его коммерческой деятельности в республике. Эпизод с так называемой гостиницей «Авалон». Однако я объективно не мог осуществить действия по прекращению коммерческой деятельности господина Самойлова в республике, как на это указывает обвинение, потому что для этого необходимы фискальные, правоохранительные, либо судебные полномочия, которые я не обладал и не мог обладать. Это вообще федеральные полномочия. Где там хоть один пример вообще приведен, в том числе прозвучало из уст государственного обвинителя, что это пресловутое преступное сообщество осуществлял противодействие действиям правоохранительных органов. Мне непонятно, в каком виде конкретно я, когда, где, каким правоохранительным органом осуществлял противодействие. И что там близко такого нет. Зачем это звучит, непонятно. Следствие указывает, что я в числе прочих получил от господина Самойлова в качестве взятки 50% доли в ООО «Автоцентр». Вместе с тем, имущественное право в виде вот этой 50% доли в ООО «Автоцентр» никогда не поступало ни в мою собственность, ни в собственность лиц, каким-то образом относящихся к моей семье, к моим родственникам, кого там можно ассоциировать со мной. Я не имел ни юридической, ни фактической возможности им распорядиться. И следствие это тоже зафиксировало. Где непонятно, каким образом к завершению обвинения по указанному эпизоду оказалось указано, что взятка оказалась передана мне уже не за отказ от преступных действий по прекращению коммерческой деятельности Самойлова,
А теперь это уже за общее покровительство таковое. Начали за здравие, закончили за упокой. Но ведь это разные обстоятельства и разные основания. Получение взятки стоимостью 160 миллионов рублей за общее покровительство, выражающее, по мнению следствия, выдачи удостоверения внештатного советника главы Республики Коми, который вообще не дает абсолютно никаких прав, а также якобы организацию встреч с разными должностными лицами бывшему сенатору Самойлову, который к этому моменту уже был один срок депутатом Государственной Думы Российской Федерации от Республики Коми, был сенатором и был известен, уже извиняюсь за выражение, каждой собаке в Республике Коми. Зачем требовалось мне организовать ему какие-то встречи? Следующее. Обвинение указывает, что я и господин Рамаданов получили взятку от господина Сердитова за совершение в его пользу действий по назначению указанного лица на должность генерального директора ОАО «Сыктывкарский ЛВЗ». И при этом я якобы способствовал его назначению. Однако добросовестно следствие все мои полномочия перечислило, документы не подтвердило. И спасибо им за это. Эти документы говорят, что никакими полномочиями и возможностями для назначения на должность генерального директора Сыктывкарского ЛВЗ Сердитова я не обладал и не мог обладать. Как должностное лицо, как губернатор республики. Принятие такого решения входит исключительно в компетенцию генерального директора ОАО «Фонд поддержки инвестпроектов Республики Коми». Из обвинения следует, что взятка якобы передана за общее покровительство по службе Сердитова в период нахождения его в занимаемой должности. Но мои организационно-распорядительные функции, властные полномочия не распространялись никогда на генерального директора Сыктывкарского ЛВЗ и не могли распространяться. Таким образом, я и не мог каким-либо образом покровительствовать его фактической деятельности. При таких обстоятельствах ежемесячная передача, якобы передача мне Сердитому взяток, в том числе через посредников, она лишена была изначально для него всякого смысла. Селитов, я хочу сказать, поставить в известность присутствующих и вам довести до вашего сведения, ваша честь, был осужден за совершение тяжкого преступления. И показания, которые он давал, они являются классическим оговором, потому что он их дал в период нахождения в СИЗО. В отношении меня материалами следствия, собственно, это подтверждается, велись почти 2 года оперативно-розыскные мероприятия. Однако ни одного доказательства, помимо показаний лиц, как я уже сказал, данных в период нахождения в СИЗО, не было зафиксировано. Не зафиксировано ни одного факта передачи денежных средств ни в какой виде. Таким образом, описательная часть обвинения носит надуманный и гипотетический характер и зачастую основаны лишь на предположениях следствия, не подтвержденных, объективно полученными по данному уголовному делу доказательствам. Это мое отношение к предъявленному обвинению. Еще раз хочу сказать, что суть его до сих пор мне остается непонятным, невиновным. По предъявленному обвинению я себя не признаю.